В результате крушения пассажирского Боинга на Кубе погибли 110 человек. Трое выжили, находятся в крайне тяжелом состоянии. Уточненные данные привел министр транспорта республики. Председатель Госсовета Кубы Мигель Диас-Канель навестил выживших женщин в больнице и поговорил с их лечащими врачами. Между тем, на месте крушения специалисты уже обнаружили один из двух черных ящиков. Он в хорошем состоянии, и теперь предстоит расшифровка данных. Лайнер одной из местных авиакомпаний разбился в пятницу через несколько минут после вылета из аэропорта Гаваны. По одной из версий, Боинг задел провода линии электропередачи.